Я обещал рассказать о шишках богов отдельно. Ну так вот оно. Приготовьтесь, рассказ будет долгий и шокирующий. Мы привыкли думать, что знаем о природе практически все. Мы уверены, что знаем все законы Вселенной, физику, химию. А если чего-то и не знаем, то наши ученые с коллайдерами наперевес решат любую проблему. Да и как не быть в этом уверенным? Мы ведь летаем в космос, создаем трехмерную графику, и у каждого в руке смартфон. Для большинства людей это правда. Другого в жизни и не нужно. Однако есть люди, которым интересно знать, как конкретно устроено то или другое. И чем глубже человек погружается в ту или иную науку, тем больше загадок перед ним всплывает. И рано или поздно перед каждым встает вопрос: остановиться на достигнутом, превратить свои знания в догму и не пускать остальных еще глубже, или идти дальше. Благодаря официальной науке мы знаем, что в мезозое было жарко и влажно, а среди животного мира царствовал гигантизм. Также, благодаря ей, мы знаем, что давление воздуха тогда было выше на пару-тройку атмосфер и было существенно больше кислорода. Да-да, это официальные научные данные. Но и альтернативщики добавляют свои 5 копеек. Они постоянно фокусируют внимание на том, что деревья также были огромными, титаническими, достигая не менее 500 метров в высоту. Я скромничаю. А на них были гигантские плоды. Именно альтернативные исследователи одними из первых обратили внимание на античные скульптуры, торцы средневековых пушек и шумерские барельефы, на которых были изображены, отлиты или высечены некие шишки. Сюжеты всегда разные. Где-то шишка просто на торце пушки, где-то огромные боги собирают их с гигантских деревьев, где-то просто скульптуры в виде шишек. Но в любом случае очевидно, что эти плоды были, как бы правильно выразиться, незаменимы. Они нужны были и людям, и богам, и в мирной жизни, и на войне. И вот с тех пор неравнодушные по всему миру ищут их, кто в летописях, кто в раскопках, кто в музеях. Сколько уже гипотез на эту тему не высказывалось, и логичных, и бредовых, но никто ничего до сих пор не нашел. А то, что нашли, на проверку оказывается, да, плодами доисторических деревьев, но не шишками. Давайте разберемся в этом вопросе, отринув догмы классической истории, а используя лишь логику. И начнем мы с самой основы, с атмосферы. Повторим наши знания о ней. Ее плотность не меньше 4-5 нынешних атмосфер. Возможно, больше, может даже намного. Но для создания нашей модели этого нам достаточно. Атмосфера насыщена водяными парами. Она очень влажная. В атмосфере много кислорода. Такая атмосфера благотворно влияет на появление гигантских существ, в том числе и растений. Но одновременно с этим такая среда обеспечивает появление новых, невиданных до сих пор условий обитания. Идем дальше. Зададим себе вопрос: а в чем смысл жизни? Не, я не шучу. Я пытаюсь спросить вас чисто с практической точки зрения. Не вдаваясь в религиозно-духовные практики, любой живой организм – это система, основная задача которой – продление своего существования, в частности, и своего рода в целом. Но решение этих двух задач направлено все. Внешний вид существа, наличие у него когтей, зубов, листьев, крыльев, клювов или цветков. И все в конечном итоге направлено на то, чтобы организм получил необходимую энергию для существования. Кто-нибудь будет с этим спорить? Попробуйте не есть, не пить и не дышать. Уверен, через 5-10 минут вас просто не станет. Организму нужна энергия. И получает он ее всеми возможными способами. Если для этого нужно разложить белки и жиры на составляющие, организм готов это выполнить. Если для этого нужно добыть минералы из каменной породы, организм и это готов выполнить. Получить кислород путем фотосинтеза, и такое может организм.
И если вдруг так случается, что появляется новый, неожиданный способ получения энергии, то почему нет? Природа задействует все возможности. Ключевое слово «все». Не только лучшие, а вообще все. Идем дальше. Что такое эта самая энергия для существования организма? Друзья, прошу только не путать. Белки, жиры и углеводы – это в конечном итоге строительный материал организма, а энергия – это другое. Она нужна в том числе и для перерабатывания тех самых жиров и белков. Каждое живое существо насыщено энергией, электричеством. Слабые электрические токи идут по нервным окончаниям, заставляя нас чувствовать. Слабое электричество позволяет работать мозгу, а клеткам производить необходимую работу. Электрические импульсы заставляют наши мышцы сжиматься и разжиматься. Опыты Гальвани вдохновили английскую писательницу Мэри Шелли в XIX веке написать рассказ «Франкенштейн» или «Современный Прометей». Одно время даже существовал проект по извлечению из животных так называемого животного электричества. Вот откуда растут ноги у матрицы братьев Вачовски. С животным электричеством ничего не получилось, оно слишком слабое. Но главное, оно есть. И оно необходимо для жизни всем живым существам, и животным, и растениям. В определенных количествах эта энергия дает жизнь, в других угнетает жизнь. В одних случаях оно буквально вытаскивает с того света, а в других, наоборот, убивает. В общем, как говорил Парацельс, все есть лекарство, все есть яд. Вопрос в дозировке. К чему я начал рассказ про электричество? К тому, что в тех климатических условиях, которые я описал выше, скорее всего, электричества в атмосфере было чрезвычайно много. Ну да вы сами посмотрите, где сейчас больше всего статического электричества? Правильно, в облаках. То есть там, где более плотный участок атмосферы, насыщенный водяным паром. А еще в океане, во время шторма или просто при повышении влажности и плотности. На кончиках мачт появляются так называемые огни Святого Эльма. Посмотрим на животный мир чуть повнимательней. В пресных болотах устья Амазонки в тепле и сытости обитает трехметровая батарейка Duracell. Стоп. Не батарейка, а электрический угорь. Электричество – это его суть. Его удар током достигает 800 вольт. И для того, чтобы схлопотать такой удар, не всегда даже нужно дотрагиваться. Просто проплыть рядом. Ну и кроме угря, на Земле есть виды, использующие электричество как оружие. Это целая армия различных видов электрических скатов по всей Земле. И даже электрические самы. И большинство из них стараются жить в теплой пресной воде. А почему на Земле нет таких существ? Да потому что атмосфера более разряженная. Нужен заряд огромной мощности, чтобы проскочила искра хотя бы на метр. Так, с животными слегка разобрались. Но при чем тут деревья? Ведь дерево прекрасный диэлектрик. И разве растения используют электричество? Еще как! Например, мимоза стыдливая или обычный подсолнечник. Электричество позволяет растениям как бы обвивать хоботок пчелы в момент опыления, что помогает размножению растений. Но есть и более агрессивные способы применения. Например, росянки, так называемые хищные растения. Они схлопывают свои листья с добычей как раз благодаря электричеству. В 20 веке исследования показали, что электричество оказывает благотворное влияние на семена растений. И заряженные таким образом растения быстрее растут и становятся более здоровыми. Таким образом, мы установили, что в условиях мезозоя энергию добывать было намного легче, чем сейчас. Она буквально парила в воздухе. Ну а природа обязательно научится брать и использовать то, что плохо лежит. Ну и какое отношение это имеет к шишкам? Да чисто практическое. Во-первых, для роста растения необходима энергия. И любой плод любого растения об этом заботится. Все растения
снабжают свои плоды порцией всего самого необходимого для первоначального роста. Мы называем эти запасы мякотью и с удовольствием ими лакомимся. И апельсинами, и яблоками, и малиной, и вишней, и персиками, и многим-многим другим. Да, собственно, нам нравятся фрукты именно поэтому. Там идеально сбалансированный и чистый запас энергии для роста организма. Но только не шишки. Ну да, там есть какая-то маленькая масляная семечка и все. Остальное сплошная кора. Где мякоть-то? Какие-то несъедобные части. Зачем они нужны? Для того, чтобы понять это, давайте разберемся в одном вопросе. Все мы знаем, что металлы проводят электричество, а не металлы, такие как камень, дерево, не проводят. Но ведь у электрических скатов, угрей, самов, у хищных растений нет в теле никаких металлов. Более того, и в нашем с вами теле никаких металлов нет. Ну, в больших количествах. Но тем не менее, ток через нас проходит. Может, мы чего-то не знаем? Может, нам что-то не договаривают? Попробуйте в интернете найти ответ на вопрос, каким образом электрические скаты и угри вырабатывают электричество. Вы найдете массу ссылок, обещающих ответ. Но все, что вы узнаете, это то, как они пользуются своим электричеством, где у них минус, где плюс и сколько вольт выдают. Все. Нигде, абсолютно нигде я не смог найти ответ на этот вопрос. Да что там говорить, если Википедия нам черным по белому сообщает, что до сих пор неизвестен, внимание, точный процесс размножения угрей и скатов. И еще несколько лет назад подобная информация была, я точно помню. Я хотел показать вам, как выглядят электронесущие пластинки ската, но теперь не смог найти фото. Ну да ладно. То, что про электричество намеренно утаивают часть информации, известно даже школьникам. Начиная с того момента, когда учитель натирает эбонитовую палочку, чтобы показать детям эффект электростатики, а потом в течение нескольких учебных лет доказывает, что дерево эбонит, камень, кожа не проводит электричество. А теперь вопрос электрикам. Вольнодумец, это и тебе вопрос. Скажите, пожалуйста, будет ли как-то взаимодействовать с атмосферным электричеством вот такая схема? Если да, то природа обязательно будет использовать этот ресурс. И не просто использовать, а сделает неотъемлемой частью жизни. Ведь что такое современные молнии? Это пробой электрического заряда между заряженными облаками и Землей. По сути, это неправильно. Это сбой работы отлаженного природного механизма. Короткое замыкание. Но если в допотопные времена деревья были огромными, высотой хотя бы 500 метров или выше, то они попросту снимали накопившееся в облаках напряжение, не доводя ситуацию до короткого замыкания молний. И это не какая-то фантастическая фантастика, это просто логика. То есть получается, что и молний тогда не было. А что же выполняло роль электролита? Очевидно, смола. Но и смола тогда была не такой, как сейчас. Вот современная смола. Тягучая, медленная. Разве может такая вязкая жидкость поглотить насекомое? Нет. Но в янтаре, тех самых остатках древней смолы, мы находим остатки почти неповрежденных насекомых, как мелких, так и крупных, с неповрежденными лапками, крыльями. Да что там насекомые? Недавно нашли хвост динозавра в янтаре. Все говорит о том, что смола древних деревьев была очень текучая, а по составу вполне себе отличный электролит получился бы. В общем-то, смола хвойных деревьев до сих пор незаменима в электротехнике. Из нее делают канифоль, а также скипидар и легкие смолы. А как произошло слово электричество, помните? Нам утверждают, что греческий философ Фалес Милесский тер янтарь об шерсть и заметил его электрические свойства. Серьезно? То есть ему больше нечего было тереть об шерсть? То есть он специально послал гонца за 1-2 тысячи километров в
Прибалтику или Украину, чтобы ему привезли янтарь, который он будет тереть. А до тех пор ни-ни. Он не видел ни искр от статики на одежде, никогда не гладил животных, да? Ну что за детский сад? Да само слово «янтарь» на греческом языке и означает электричество. Думаю, что янтарь тогда использовали не как украшение, а как электроноситель. И это опять-таки не фантастические бредни, а практическая практика. В интернете давно уже ведутся нешуточные споры о том, где хранится заряд в конденсаторе. Множество опытов показывают, что заряд хранится не на металлическом проводнике, а как раз в диэлектрике между обкладками. Другими словами, гигантские деревья неминуемо выполняли роль заземлителя между облаками и землей. По ним реально текла энергия. Не та сказочная энергия Ци, про которую нам льют в уши всякие околорелигиозные шаманы-сектоиды, а реальная, настоящая энергия. Ее можно было пощупать, измерить и перекачать. Так какую роль играет шишка? А все очень просто. Это электрический конденсатор. Она накапливала энергию в чистом виде, и ей не нужно было дополнительных ресурсов в виде мякоти. Посмотрите на схему конденсатора. А теперь на схему шишки. Когда электричества накапливалось достаточно, пластины шишки, скорее всего, раскрывались, подобно тому, как ваши волосы начнут отталкиваться друг от друга при накоплении статики. Конечно, я могу быть неправ. Но обратите внимание еще на одну деталь. Все мы знаем, как выглядит шишка. Все мы в детстве их собирали. А теперь посмотрите на изображение шишек на барельефах, на пушках, в скульптуре. Если вы до сих пор не поняли, в чем разница, объясняю. Все шишки изображались закрытыми, а современные шишки, которые собирают сейчас, раскрытые. Мне кажется, это означает, что ценность представляли именно закрытые шишки, а не их семена. Если бы они служили источником семян или мякоти, то были бы раскрытыми, логично? Так почему мы до сих пор не нашли ни одной такой даже окаменевшей шишки? А кто сказал, что не нашли? Может, и нашли. Только вот один нюанс. Если их нашел тот, кто искал их целенаправленно, зная, что ищет, вряд ли он нам об этом скажет. А тот, кто нашел случайно, вы знаете, какой силой заряд мог в них храниться? Скорее всего, эти люди испепелялись, даже не успев моргнуть. Мы с вами знаем, что природа гениальна. Любое ее творение тщательно выверено и совершенно. Мы лишь подражатели, и нет ничего на свете, чего бы не использовала уже природа. Да-да, и колесо тоже, только у микроорганизмов. Вот это и есть наш с вами реальный уровень развития по сравнению с природой. Друзья, никто из нас не застрахован от ошибок. И если в логике моей увидите вы сбой, то не стесняясь, четко, грамотно и без запинок оставьте под видосом гневный комментарий свой.